Продаются мальчики чихуахуа. Питомник Мари Мистик. Помет от 14 ноября 2016. На видео мальчикам 2 месяца и 9 дней. Мама Мари Мистик Ариша VIP, папа чемпион Винсент My Love Fantastic. Мальчик триколор Мари Мистик Центурион Блэк Браун. Крепкий, костистый, без брака по экстерьеру, родник закрыт, зубки 6х6. И мальчик Цезарио Ред Кинг, палевый, с черной маской. Вырастет до 2 килограмм. Тоже без брака по экстерьеру. Вот такие 2 замечательных ребенка от шикарных родителей с богатой родословной и цветной генетикой. Ищем самые заботливые ручки. А Центурион у нас любит прыгать с кровати. А нельзя прыгать с кровати, а там высоко. Да. Если вам понравились наши малыши, вы можете приобрести их, позвонив нам по телефону 8 952 371 3505. Мы находимся в Санкт-Петербурге.